ребята, коротенькое видео. Вот, и небольшой лайфхак с тормозами. Это у нас Toyota Avensis T25. Всем известная у них болячка тарахтения суппортов. Вот. Кто что только не показывает в видео. Пружинки ставят и растачивает или еще что-нибудь. Понятно, что по-нормальному надо просто заменить скобу. Скобу на них делают Bosch. На данный момент это цена 4000 гривен. Понятно, что это дорого и никто ее менять не будет. Но есть небольшой лайфхак. Вот у нас он стоит, допустим, вот это положение. Вот. И в верхнюю часть у нас входит вот такой вот палец направляющий. Обычный, на нем нету ни резинок, ничего. И вот есть второй, он уже идет с резинкой. Тут ее не видно, она сейчас замаслена. Я все перемою. И вот. Идея в том, что то, что с резинкой, он идет в нижнюю часть. А без резинки, естественно, наверх. И у них немножко там отличается диаметр. Совсем чуть-чуть. То бишь, если взять новый, то с резинкой ты в верхнюю часть не поставишь. Он будет, получается, заедать. Но когда уже он раздолбанный, то теоретически с резинкой можно ставить вверх, и он уже будет намного себя комфортнее там чувствовать. А на низ покупается новый палец с новой резинкой, и он там тоже будет нормально стоять. Вот. И по поводу резиночек уплотнительных. Вот они такие дубовые стали, капец. Не гнутся. Вот. Что мы сейчас делаем? Во-первых, все полностью перемоем. Далее покажу, как их вернуть в нормальное состояние. Все, моем. Так, все мы почистили. Вот, собственно, наши пальцы. Вот этот вот верхний палец. Он идет с такими вот гранями. Нижний палец идет у нас под внутреннюю резиночку. Вот так вот она выглядит. Она уже дубовая. В принципе, как и наши основные резинки. Тоже резинки пальцев. Дубовые вообще. Ну, я их вымыл. И сейчас, в принципе, что мы с ними сделаем, чтобы они стали у нас мягенькие и как новенькие. Мы их просто кидаем в воду и будем кипятить. Так уже прошло минут 10. Будем доставать то, что мы сварили. Воду выливаем. Немножко вымазались. Ну, тут такое мягенькое. Сейчас высохнут. Итак, вот наш суппорт. Получается, все мы почистили. Резиночки наши вот в таком состоянии. После того, когда мы их прокипятили. Все мягенькое, все хорошо. Целенькие. Конечно, если есть новые, можно поставить новые. Только не дешманские. Это еще оригинальные. Вот. Далее, по поводу скобы. Итак, вот так она у нас в таком положении стоит. Значит, нижняя часть у нас была изначально с резиночкой вот этот. Вот видим, как он входит свободно. И вот этот люфт. Сверху у нас стоял обычный люфтил. Теперь, так как мы заказали новые пальцы, так как они идут комплектами, у меня, получается, такие будут запасные. А вот этот мы теперь переставляем назад. В смысле, снизу вперед, вверх. И он у нас заходит вот с таким звуком, прям плотненько. Вот неудобно мне одной рукой. Сейчас.
Слышно, да? Все, у него люфта нету, ход у него есть. Это учитывая, что он без смазки. Смазка добавится, будет все вообще классно. Это у него изначально положение где-то вот такое. Пользуйтесь. По крайней мере, в этом случае уже он тарахтеть не будет. Не забудьте поставить лайк.